Акции. Мы желаем показать всем э, харьковчанам о том, что мы развиваемся, что наша организация растет и делает правильные вещи. То есть, чтобы все харьковчане видели, что наша э, громадская организация открыта для новых лиц, что мы делаем э, полезные дела для общества. Мы контролируем проблемы с экологией. Э, мы делаем много полезных э, вещей. Популяризация спорта среди молодежи. У нас три или четыре зала в Харькове, Харьковской области, они полностью бесплатны. Там есть секции бокса, секции борьбы, секции... Я сам там лично занимаюсь, и эти секции позволили мне достичь титула чемпиона Европы по ММА хортингу То есть тренера там не просто которые взяли с улицы и сказали, тренируйте, лишь бы что-то было. То есть мы развиваем спорт, здоровье, ум, нации и пытаемся сформировать это что-то, чтобы у нас была одна большая семья. И сегодня наша, наша акция и нашим маршем в Харькове. Мы покажем всем харьковчанам, а что, что они имеют возможность присоединиться к этой семье, и мы их примем, если они хотят быть частью ее. себя для чего все это было для чего люди умирали для чего люди становились инвалидами для чего мы боролись для чего каждый из вас даже те молодые совсем ребята которые буквально вчера пришли в наше движение почему они забивают на учебу на работу на свою личную жизнь тратят время борются ради чего все это ради той украины которую мы Ради Украины Порошенко, ради Украины Гройсмана, ради Украины Яценюка. Ради Украины, которая стоит в самом низу рейтингов по образованию, по уровню занятости населения, у которой деградирует с каждым днем экономика, банковая сфера, фактически сведена к нулю. 50% банковой сферы сейчас – даже при Януковиче финансы России в банковской сфере Украины были 12%. Сейчас почти 50% банковского капитала – это непосредственный капитал нашего врага. Ради той Украины, которая в единственных, единственных местах занимает высшие строчки – это в убыли населения, в детской смертности, по уровню коррупции. По уровню детского алкоголизма, по уровню наркомании. Ради такой Украины, собственно говоря, были все эти жертвы. Ради такой Украины вы сейчас каждый день стараетесь, боретесь, вкладываете свою душу в ваш труд. Конечно, нет. Они хотят лишить нас нашего права нашего природного права которое мы полностью подтвердили своими страданиями за которое мы заплатили жизнями наших друзей за которые мы заплатили здоровьем наших друзей свободой наших друзей за которую нам еще предстоит платить цену и которую мы готовы платить они хотят забрать у нас право быть великой страной могучей страной богатой страной сильной страной такой страной, где быть украинцем не стыдно и гордо прямо сейчас, сегодня, а не только глядя в историю. Такой страной, которая достойна истории наших предков и которую мы бы хотели передать будущим поколениям и нашим детям. Они хотят этого нас лишить. Но наша задача очень простая. Мы вернулись с фронта. Мы вернулись с революции. Мы начинаем новый этап борьбы. Мы знаем как. И главное, у нас есть воля и характер. Изменить это как. Идти рядом, объединяться, работать каждый день. Забыть про слова. В стране больше не нужны сотни хороших эфиров. Не нужны там 10 тысяч билбордов. Не нужен миллион хороших слов. В стране нужны реальные ваши дела.